Я сначала хотел бы выразить большую благодарность и спасибо организаторам этой конференции. Рустам Хазретке, Ринал Афанды Хазиевка за возможность такой встречи, потому что именно такие встречи нам дают возможность делиться своими знаниями, которые мы, в общем-то, накопили за этот период, потому что в прошлом году, по-моему, здесь проводилась эта конференция. И вот это возможность общения, это возможность живого общения, обмена информацией, обмена знаниями. Это очень важно. Поэтому огромнейшее им спасибо за то, что нас опять здесь собрали. И очень интересно, что статус с каждым разом этой конференции, то есть этот статус поднимался. Сейчас у нас статус международный, поэтому здесь есть представители из разных государств, из разных стран. Тема моя посвящена науке и религии, проблемы истины. Но об актуальности этой темы говорить, наверное, нет необходимости, потому что те предыдущие докладчики, которые говорили, все выступления были посвящены чему? Знаниям. Для чего мы здесь собрались? Чтобы обмениваться этими знаниями. Но мы с вами знаем, что знания являются актуальными тогда, когда эти знания какие? Истинные. Но вот мне здесь очень понравился вопрос. Амир Сулейманович задал очень интересный вопрос. Если знание истинное, то, оказывается, есть еще истина ложная. Вот, конечно, это новое понятие. Конечно, истина, она есть истина, ложь – это ложь. Поэтому, если наши знания не истинные, они какие? Они ложные. Поэтому здесь очень важно, каковы же те знания, которые мы получаем в результате наших исследований. Исследования проводятся, естественно, науками. Но я хочу сказать еще одну вещь. Да? Мы с вами увидели, что тяга к знаниям, стремление к знаниям у мусульман намного выше, чем у других конфессий. И вот если даже по истории мы вспомним, вот здесь было выступление о европоцентризме. И мы с вами знаем, что в Европу знания были привнесены кем? Арабами во время арабских завоеваний. Мы с вами прекрасно знаем, что европейцы даже не знали своих известнейших философов. Они не знали античную философию. Античную философию они знали через кого? Через арабов. И мы с вами знаем, что они начали читать Аристотеля, они начали читать Сократа благодаря арабам. Но арабы принесли не только знания, в плане того, они принесли им науки. И мы знаем, что европейские названия многих наук имеют арабские корни. Алгебра, химия. Но самое еще важное, то, что было принесено арабами, это были, конечно же, цифры. Вы, наверное, представляете, как можно сделать простые операции с римскими цифрами. Если мы попробуем умножить, делить и так далее, у нас ничего не получится. Мы даже не знаем, как писать эти цифры на самом деле арабскими цифрами, римскими цифрами. Поэтому арабские цифры, они изменили всю науку, все мировоззрение. Извините, что я здесь привел фотографию, портрет Эйнштейна. Там интересная фраза у Эйнштейна есть. Он сказал, наука без религии это хрома, религия без науки, то есть наука без религии, религия хрома, религия без науки слепа. Следующий сайт. И я вывел сюда его знаменитую формулу, все вы прекрасно знаете. Потому что эта формула, на самом деле, как цифры арабские поменяли все мировоззрение, всю науку человечества, Эйнштейн тоже сделал революцию в науке этой формулы. Мы прекрасно знаем, что материальным здесь является только масса. И здесь в выступлении было сказано, что Всевышний создал все из ничего. И мы с вами знаем теорию большого взрыва. Если выразим массу этой формулой, то масса будет равняться чему?
энергия, деленная на квадрат скорости. Это очень многое будет менять в плане понимания, откуда же появилась Вселенная, откуда появились планеты, Земля и так далее. Планета, Земля, Солнце и все это вместе, это является массой. Следующий слайд. Что касается религии и науки. Религия и наука есть два взгляда, две проекции на мир, на нас самих, которые не замещают и не заменяют друг друга, но могут дополнять. То есть, я этим самым хочу сказать, что мы дихотомию, такой раздел, не должны делать между наукой и религией. Потому что это неверно, мы с вами в дальнейшем увидим. Но случилось так, что люди, наша это черта, наше свойство, мы сначала сами создаем какие-то проблемы, потом их начинаем решать. Так случилось и здесь. Вот было сказано, да, вот по истории тут было сказано, интересный материал такой рассказан, откуда тюрки произошли, да, имеем ли мы отношение монголо-татарам, современные татары. Но есть один интересный момент, потому что, опять же, истина или не истина. По расовой классификации татары и монголы – это разные расы. А по языковой классификации мы входим в одну и ту же языковую семью. Очень интересный факт, но очень противоречивый. Но поэтому так случилось, что наука и религия имеют различия. И мы посмотрим эти различия. Первое различие, как люди научные, мы с вами знаем, это научно-практическая конференция, это объект науки. Объект науки – это отношение человек-мир временной. А предмет религии – универсум в его целостности, включающий ценности и сверхъестественное. Почему я говорю пространство временное? Здесь я уже как философ буду говорить, потому что мы с вами знаем, что мы всегда знаем, и нам всегда присуще такое свойство, объясняя мир, мы всегда объясняем мир через пространство и через время. И многие мыслители хотели находить ответ. Это необходимые атрибуты или нет? Но наука двигается дальше и пытается отвечать на этот вопрос. На этот вопрос первым очень мощно ответил Августин Блаженный. Он сказал, что мир, то есть пространство и время, это понятие, свойственное миру. До того, как мир не был создан, не было ни пространства, ни времени. И мы с вами знаем, что и по той формуле прекрасно знаем, что понятия пространства и мир, они меняются. И идет убывание времени. И время может исчезнуть. Следующее. Третье различие. Цель науки. Познать мир, управлять им и преобразовывать его в интересах человека. А цель религии – определить место человека в универсуме, помочь человеку найти смысл жизни и реализовать его в вечной перспективе. Всевышний есть идеал человеческого поведения и цель развития индивида. Из цели исходят различия в задачах и вопросах. Наука в большей степени отвечает на вопросы из чего, как, а религия откуда и зачем. Религия нацелена на поиск первичных и конечных причин бытия. Дальше, следующий слайд. Четвертое различие. Вот здесь мы приходим к проблеме истины. Я уже сказал, что истину можно классифицировать по разным признакам, по разным свойствам. Здесь мы выделили три истины. Это истина факта, истина разума и истина веры. Истина факта познается чувствами. Истина разума – умом. Истина веры – сердцем. И наука, и религия имеют отношение ко всем этим трем истинам. Дальше. По своим свойствам истина еще бывает относительной или абсолютной. Здесь очень важный аспект заключается в том, что наука в большей степени имеет дело с истиной относительной, а религия претендует на истину абсолютно.
Поэтому, но случилось так, что человек начинает, все-таки ум человека очень пытливый, он начинает, как только какие-то утверждения читать, он начинает эти утверждения доказывать. Вот получается так, что мы все-таки, человек дает в большей степени относительная истина, чем абсолютная. Дальше. Методология достижения истины. Дальше, 5. Значит, методология достижения истины. И религия, и наука пользуются всеобщими рациональными методами познания. Анализ, синтез, ну и так далее. Но наука широко использует эмпирические методы познания, эксперимент, практические проверки и так далее. При этом она отказывается от привлечения сверхъестественных факторов. Научная истина опирается на мышление и чувственные данные, религиозные на авторитет и откровение. Истина веры должна находиться в согласии с истиной разума и истиной опыта. Так утверждали религиозные философы мистики, теологи, Соловьев, Бердяев и другие. Истина созидается в единстве души, духа и разума личности. Дальше. Вот здесь я привел некоторые примеры. Это высказывания нобелевских лауреатов. Я не буду это все зачитывать, вы можете сами прочитать. Это интересный ученый Роберт Джастроу. В книге «Бог и астронома» он высказал очень интересную мысль. Он основатель Института космических исследований при НАСА. Следующий сайт. Все, здесь немножко другое. Здесь я сейчас не буду, потому что это будет очень долго. И очень интересное высказывание есть и у других ученых, которые я не стал приводить. И поэтому я хочу сказать, что наука и религия, они не противостоят друг другу, а наоборот, они должны дополнять друг друга. Если есть какие вопросы, я готов отвечать. Сейчас это я не буду объяснять, потому что здесь очень долго надо. Времени мало. Мне интересно, что вы сказали, что бывает ложная истина. Я такой не говорил. Значит, я говорю, бывает правда, полуправда, так? Это разные вещи. Но интересная мысль, ложная истина, потому что Аллах может все, да? В том числе, видимо, может создать такую ситуацию, когда бывает и ложная истина. Пример такой, значит, абсолютно ноль по температуре недостижим, но наука утверждает, что когда мы переходим налево от него, да, такие высокие температуры, как возникают, бесконечно большие. То есть холодное тепло. Это абсолютно холод. А вот как еще холоднее, так сказать, уже становится очень тепло. Вот. Это не совсем ложная истина, наверное, это истина относительные. То есть на какой-то определенный период эта истина, она как бы абсолютна. Но со временем эта истина становится относительной. Потому что мы с вами знаем, 2 с 2 всегда считалось 4. Но оказывается, мы в этом тоже ошибаемся. Поэтому абсолютная истина, все верующие скажут, находится где? То и есть абсолютная истина. Это, конечно же, Всевышний. Согласен абсолютно? Да. Вы говорите, что наука и религия как бы едины, не противоречат друг другу. Нет, я не сказал, не противоречат. Они не должны, так сказать, друг другу противодействовать. Да, они должны быть в единстве. Да. По-моему, прозвучало, что не противоречит. Значит, вот у меня вопрос такой, что как с точки с позиции веры относиться к теории эволюции, то есть которая на сегодняшний момент является в науке, нравится нам это или нет, но доминирующей точкой зрения, общепризнанной. И вот если вера и наука там не должны противодействовать, каким образом Понятно. воспринимать вопрос происхождения жизни и многообразия видов, значит, живых организмов? Верующим обязательно занимать позицию, конечно, Священного Писания, однозначно. Противоречит науке. А наука же еще это не сказала окончательно. Даже в школе, когда обучают учеников, говорят, да,
очень интересные такие вот учителя даже так говорят, что от кого произошел человек по теории Дарвина. И сразу отвечает, от обезьяны. Я даже студентам говорю, если вы так отвечаете, значит, куда я пришел? Да, в зоопарк. Поэтому так нельзя отвечать. Почему это неправильно? Ведь все говорят, вот Дарвин сказал, Дарвин такого не сказал. Вот еще Сократ говорил, да, незнание – это зло. Вот мы говорим о стабильности в обществе. Это добро. А нестабильность в обществе – это что? Зло. Зло наше откуда? От незнания. Даже Дарвин не говорил такие вещи. Он сказал, в своем произведении он сказал, что у человека и у обезьяны может быть единый предок. Вот когда наука докажет, что такого не было никогда, что человек был создан Всевышним, вот тогда никаких противоречий между наукой и религией не будет. Но пока наука, потому что сам человек создал такую проблему себе. Человек начал задаваться вопросами. Ведь мы прекрасно знаем, что грех был создан кем? Человеком или Всевышним? Зло кем было создано? Все же говорят, есть такие проблемы, чисто философско-религиозно. Если Всевышний создал зло, а то есть все, значит Всевышний создал что? Зло. Так? Откуда зло берется? Мы же все творения кого? Всевышнего. Откуда зло? Вот на это ведь тоже есть очень интересные ответы. На это уже найдены ответы. Поэтому, скажем так, наука пока не дошла до того уровня, чтобы все объяснять. Поэтому как произошел человек, от кого произошел и зачем он живет, смысл жизни, да? Вот следующие вопросы, зачем живет человек, смысл жизни, это уже больше религиозное. А вот как мы рождены и от чего рождены, пускай на это отвечает наука, но она должна прийти к тому, что все-таки истина, а истина у нас Всевышний, он всегда прав. Поэтому противоречий не должно быть. А наука со временем это докажет. Мы же знаем, что наука не отвечала на многие вопросы. Когда начинает находить правильные ответы, они что? Они полностью совпадают со Священным Писанием. Поэтому лауреаты Нобелевских премий, они всегда говорили, прежде чем заниматься мне этой проблемой, нужно было сначала прочитать Коран. Там уже, оказывается, все это написано. Поэтому...